Такая, такая печка обходится приблизно 700 гривен. Робом мы не одну буржуйку, а сразу декілька робом буржуйку. Потом... И сборка два человека, 5 буржуй в день мы собираем. Были бы запчасти, были бы комплектующие, и были бы заготовлены все запчасти, которые мы там подрезаем, подготовлены для вытяжки, для дверей. Баллоны самое проблематичное сейчас найти баллоны, на трубы вот мы скупаем, все остальное мы скупаем, баллон тоже скупаем. Эти вот сегодня поехали, купили. В основном люди приезжают, но на данный момент нету, но останавливаться не будем, поехали, приобрели. Арматуру скупаем тонкую, трубы 100-120 мм, листовое железо, потому что мы хотим сейчас сделать маленькие печечки для приготовления чая. Вот надо листовое, и сейчас будем делать две кухни. Больших Хотелось бы, конечно, иметь листы, потому что из листов можно сделать большую полевую. А на 2-3 комфорте какую-то емкость уже установить, ну, на большую рот. То есть, это более блиндажная приспособа. То есть в полевых условиях удобно разогревать, удобно сушить свои вещи. А остальное все, конечно, надо делать более... Тут КПД небольшое, но здесь преимущество, что нет необходимости нарубать дрова, искать какие-то подходящие дрова. Сюда что угодно. Идем да. да. внутрь. Добрый да. день. Просто Коля у него сборка занимается. Мы заготавливаем, вот, видишь, все запчасти, там, нарезаем, вырезаем, а Коля просто уже больше варит, то что. Надо профессионализм, то есть не mm -hmm. просто прихватить. А, а лучше коля у нас никого нет. Просто если делать это из листов, представь, сколько надо швов. Это уже готовое, плюс еще довольно-таки толстое И не будет деформироваться на ну, 2-3 года, я думаю, что хватит, да? Нету колосников, нету ничего, тут просто закидывай. Но сейчас нету готовых. Мы показали бы. Есть кочерга, То есть огонь подвигаешь дальше. Лишнее выбрал, лопату либо ведро подложил, вы, высыпал и дальше подкидываешь. То есть нет ненужных движений. Ну никто там не будет этого заниматься, там это простота. Сейчас делают печки там модные, да, может быть где-то там 10-12 лет, да. Это как было во всех временах. это, кстати, образец немецкий, немцы кадры такие у них были, трубы, баллоны. Мы увидели mm -hmm. вот такого плана дела. Получается приехать между работы, там Толик у нас так приезжает три часа днем делают. Коля в основном здесь постоянно. По вечерам после работы заготавливаем арматуру, заготавливаем вот такие штучки тоже. Это мы уже сами можем такое, скажем так, схватить и сделать. И мы уже без Николая специалиста можем это сделать. Вот mm -hmm. это тоже вот видишь, закупаем. Сейчас тут очень проблематично попасть. Ну, покажу. Это а все уже заранее закупаем. Mm -hmm. То есть наборе идет два колена метровых, два, э, два поворотных. То есть если это просто блиндаж, можно вверх выставить. Если это, допустим, можно установить ее в той же машине, надо в окно выбор. То есть эти повороты, там же нигде это не найти. То есть надо, должна быть полностью укомплектованная печурочка. Mm -hmm. Ну, собственно, вот этим. Ну, хотим до Нового года хотя бы было бы неплохо 100 штук сделать, если бы позволило количество баллона найти столько. А сколько вы уже сделали? Это будет 27 но это за две недели. А куда вы уже отправили? 72 25 -е. Потом, сейчас они поедут, 6 штук поедет в 146 полку, отдельно ремонтному. Я их знаю, ребята, им тоже есть необходимость согреть. Не обязательно тем, кто только покупает. Ребята ремонтируют, от них тоже мало чего зависит, им тоже надо согреваться. Даже не где-то его подарил. Им сейчас шесть штук поедет. Но мы отсылаем только тем, кто нуждается. То есть не в тыл, а либо это передавать, либо это реально люди есть необходимость. Не обязательно даже морально, материально можно поддерживать. Если есть руки, можно прийти помочь это сделать. Ну какие же делать там что-то, те же маскалаты делают, кикиморы кто-то делает, еще кто-то что делает. Просто руки это самое главное. Есть тыло, а есть в фронт фронт э, нуждается в тылу. Если мы будем каждый сидеть дома, ну, каждый возьмет рано или поздно.